1 января 2018 года есть возможность обналичить часть материнского капитала ежемесячными выплатами. Как это сделать? Да, с 1 января 2018 года законом номер 418 ФЗ установлены ежемесячные выплаты гражданам Российской Федерации, постоянно проживающим на территории Российской Федерации, в семьях которых после 1 января 2018 года рожден либо первый ребенок, либо второй ребенок, который также является гражданином Российской Федерации. Еще одно условие, что среднедушевой доход данной семьи не должен превышать 1,5-кратного размера прожиточного минимума для трудоспособного населения, установленного за второй квартал года, предшествующего за годом обращения за данной выплатой. В Республике Коми средний прожиточный минимум за второй квартал 2017 года установлен в сумме 13 276 рублей. Вот с этой суммой будет сравниваться среднедушевой доход каждой семьи, которая обратится к нам за данной выплатой. При рождении первого ребенка граждане обращаются за установлением данной выплаты в Управление социальной защиты населения. При рождении второго ребенка граждане обращаются в территориальные органы пенсионного фонда, но и в социальную защиту, и в пенсионный фонд в любом случае обращаться нужно по месту своего проживания, по месту своей прописки непосредственно. Среднедушевой доход рассчитывается за 12 календарных месяцев, предшествующих месяцу обращения за данной выплатой. Обратиться за данной выплатой человек, так как мы говорим сейчас о пенсионном фонде, то обратиться можно одновременно за получением сертификата на материнский капитал и за установлением ежемесячной выплаты. Также обратиться возможно в течение 1,5 лет с даты рождения ребенка. Если гражданин обратился к нам в течение полугода с даты рождения ребенка, то данная выплата будет установлена с дня рождения ребенка. Если гражданин обратился через полгода после рождения ребенка, то эта выплата будет установлена с даты обращения. В любом случае выплата устанавливается на календарный год. И по истечению этого года нужно будет вновь обратиться с заявлением и со всем необходимым пакетом документов. Что касается размера выплаты, то она равна прожиточному минимуму, установленному для детей в субъекте Российской Федерации, также за второй квартал года предшествующего за обращением данной выплаты. Вот на территории Российской Федерации во втором квартале 2017 года средний прожиточный минимум для детей установлен в сумме 12 487 рублей. Состав семьи, учитываемый для расчета среднедушевого дохода, это в первую очередь родители, либо опекуны, либо усыновители ребенка, в связи с рождением которого у данной семьи возникло право на указанную выплату. Это супруги родителей несовершеннолетних детей и несовершеннолетние дети. В связи с рождением второго ребенка, конечно же, осуществляется за счет средств материнского семейного капитала.